Всем привет, ребята, с вами я, Лиза Овчинникова, и в этом видео снимаю кукинг канапе. Поехали! Понадобится красная рыба, моцарелла, оливки, зубочистки, хлеб 3 видов, зелень, огурцы и сыр. И положим его в тостер. И ждем, пока он приготовится. Когда хлеб немного пожарился, мы режем его на небольшие кусочки. А затем мы нарезаем рыбу и кладем сверху на кусочки с сыром и хлебом. Ну а затем мы режем колечками огурчик и накладываем сверху на рыбу. Ну а теперь мы берем шпажку или зубочистку, накалываем на оливку и протыкаем весь наш бутерброд. Такие вот прекрасные канапе у нас получились. Осталось их только украсить зеленью. Берем веточки укропа и украшаем. Вот и все. С вами была Лиза Овчинникова. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. Всем удачи и всем пока!